Всем привет. Я вроде как даже успеваю попасть на Волгоград, на салют в Волгограде. Приехал, блядь. И все равно, блин, второй раз в Волгоград еду. Все-таки судьба, походу, мне на этом салюте побывать. Крутяк вообще. Да. Нет? Чё? Да. На коптере летает. Конечно. Меня не снимай, нахуй. Да кто тебя снимает? Как мы тот раз доехали со временем. Да.
стрельбу в телефоне, когда стреляют. Ну, не получится. Сейчас эти будут. Он снимает, вообще захватывает, жесть. Мне даже не надо, мне даже не надо повыше поднимать. Что там дополнительно того с той стороны? Ну, это с той стороны. Эти чисто полосные, что для звука. Там, короче, понятно, стандарт. Вроде неплохо так.